Короче, они должны вот так совпасть. Так, вот он. Ну вот я сейчас выставил, получается, совпали они у меня. Сейчас возьму свет. Видишь меточку? А, не видно нифига. Короче, вот черточка. Вот она. Фокус. Фокус, тру-ля-ля, давай. Короче, вот она. Вот раз. Вот он нолик второй. Также здесь вот он нолик. Вот он. А у меня получались вот так они стоят. Короче, вот в таком виде у меня они не совпадали. Так что проблема здесь все-таки с вибрацией. Вторая шестерня тоже пластиковая. Только она цельная, без всяких этих демпферов. Вот здесь, конечно, есть отверстие. Я не знаю, может через нее сюда масло поступает. Она как-то смягчает это. Там лепестки какие-то, не лепестки. Короче, вот эта шестеренка, она упирает сюда, коленвал одевается. И через коленвал вот это все прокручивается. Ну, получается, вот отсюда стук. Даже вот слышишь? Вот я так пальцем двигаю. Когда обороты всякие, и они сопротивляются, вот они балансиры сами. Когда они тоже сопротивляются, видимо, получается сильный звук. Так что так, ну, соберем, увидим дальше. На пластиковой шестерне. Это вот старое, то, что я снял. Ну как старая, рабочая на машине. Вот она новая. Новая вообще не двигается с места даже.